Приветствуем зрителей и подписчиков нашего канала. Всем приятного просмотра, отличного настроения. Сегодня будем делать камин. Для этого надо 50 красного кирпича и 20 жира. Делаем крафт. Вот обычные кирпичи желтые. Переделаем в красные. Для этого надо 2 к 1. Угля. 100 угля на 50 желтого кирпича. И делаем. Так, чтобы быстро сделать камин, перезаходим. То целую минуту ждать зачем? Все, камин вот есть на 2-й этаж. Так, где? Здесь поставим, например. Развернуть. Ставим. Дровишки, разжечь огонь. Красота, лепота. Можно потушить огонь, разжечь огонь. Такой вот каминчик. 20 жира, 50 обожженного кирпича. Сейчас Вилсон, мячик сделаем еще. Вот так вот топливо одно бревно будет гореть до конца, до талого. Такой у нас каминчик будет на каждом этаже. Красота, декор и светло. Так, теперь погнали за кожей. Кожа у нас здесь, ее много. Так, крафт требуется 35. Начать крафт 30 секунд. Излишки назад. Главное меню. Играть, продолжить. Вот у нас такой декорчик. Так, поставим его здесь. Стоп. Вниз. Вниз. Стоп. Ладно. Такого можно поставить куда-нибудь возле окошка. Такой прикольный мячик. Так, ну что можно еще сделать? Шкаф и комод. Давайте сделаем. На что там дерево есть? Бананчик.
Имеется красное дерево. Где у нас тут излишки есть? Уже собранные. Так. Сколько тут надо? Еще железа надо. Ну-ка, давайте. Железо у нас здесь. Крафт. Комод из красного дерева. Давайте. Крафт. И шкафчик сделаю. Комод и шкаф. Сборка. Так, так. Так, бананчик сразу скушаем. Слопаем. Можно и тут поставить. Шесть слотов. Так. Секунду мы подождем. Здесь пусто. Здесь есть еще припасы. Холодильники забиты. Холодильники, кстати, в охотничьих домиках отыскал. Так. Ну, это сюдой. Эй, куда? Ну-ка. Вот так. 9 слотов. Сколько в этом ящике? 9. Прикольно. Красного дерева и железа. Такая утварь, инвентарь. Переплавка делаем. Видео есть, где там кирпичи добывать, уже готовые из глины. И видео есть, где глину добыть. Она тоже нужна для унитаза. Вот так вот каминчик работает. Разжечь огонь. Всем до встречи, удачи. Вы лучшие.